Народная музыка – отражение многовековых традиций и истории народа. Мы подготовили настоящий подарок для поклонников крымско-татарского музыкального фольклора. Неповторимое звучание традиционных инструментов, мелодии, пережившие века, старинные народные песни. Все это в лайв-концерте известной исполнительницы Афизе Касара. Крымско-татарская народная музыка. Что в ней главное, что самое ценное, на ваш взгляд? Крымско-татарская музыка, что самое ценное, это, конечно, аутентичность нашей музыки, естественность, натуральность. То бишь, задача каждого певца, в частности, я говорю от своего имени, это доносить ее в таком виде, как она звучала там 100-200 лет назад, как пели наши предки. И, естественно, главное то, что крымских татар много на земном шаре. Есть в Турции, Румынии, Америке, Болгарии, я не знаю, еще где там в Канаде. Но наша музыка аутентично может звучать только на нашей крымской земле, потому что крымские горы, леса, море, воздух, все, так сказать, это является тем, так сказать, окружающая среда. Соответственно, и музыка наша родилась здесь, народная музыка. Естественно, она аутентично звучит только в Крыму. Афизе ханым, у вас замечательный голос, прекрасные вокальные данные. Почему вы выбрали именно народные песни? Наверное, это было заложено Всевышним. Пел мой отец. Мать тоже пела, естественно. Наш народ вообще талантлив, певуч. Предки пели, и, соответственно, это передалось генетически и мне. Поэтому я благодарна Всевышнему, то, что у меня есть такая возможность нести народную музыку, песню в народ, в люди и радовать зрителей моих. Ah, oleyda
многие молодые исполнители делают аранжировки народной музыки, так скажем, под себя. Как вы к этому относитесь? Как вы думаете, как, на ваш взгляд, звучит народная музыка в современной обработке? Ну, отношусь я к этому абсолютно нормально. Мы живем в 21 веке. Аранжировать песню под себя можно, но самое главное в этом для меня, я считаю, что саму песню, то есть базу, вот народная песня, то есть ее не нужно изменять. Там может быть аранжирована в современном стиле, но основа ее должна оставаться именно народной. Я тоже аранжирую песни под себя, более как бы делаю современные такие обработки, но махам, я не канта песни, она обязательно должна оставаться такой, как была. Хафизе ханым, как известно, в крымско-татарском народе существует 3 субэтноса. Чьи песни вам ближе всего? Нугаев, Татов или Ялыбойле? Ну, в репертуаре, конечно, у каждого певца должны быть песни всех субэтносов. Но мне, так как у меня отец судакский, мама балаклавская, ближе, конечно, больше ялыбойский, больше судакский регион, поэтому мне нравятся больше вот именно песни ялыбойские. Но, естественно, в репертуаре есть и нугайские песни, и орта шиве, то есть средние полосы, поэтому ну, как-то ближе мне ялыбой. Может быть, есть любимая ялыбойская песня? Ну, как вот сейчас, вот, любимая папина песня, например, вот я знаю, что папа любил эту песню «Сабаярте турс чантамы алсам». Ну, как бы
люблю эту песню, и вообще песни люблю все. Даже я не могу выделить особо какую-то вот эту песню. Вот начинаешь ее петь, если песня идет от души, от сердца, самое главное — доносить ее. Если она идет через тебя, то любима каждая песня. Выделить не могу особо. Vardım yarem bahçesine, bir gül aldım, kokladım. Ben yaremden mektup aldım, okudum, ağladım. Ben yaremden mektup aldım, okudum, ağladım. Vardım yarem bahçesine, bir nar kestim yemeğe. Ah Dülberim, bir sözüm var, utanırım demeye. Ah Dülberim, bir sözüm var, utanırım demeye. Афизя Ханым, не секрет, что сейчас место для заработка артистов — свадьбы. И уже, наверное, появился, можно сказать, такой жанр, как крымско-татарская свадебная песня. Как вы относитесь к этому жанру? Ну, крымско-татарская, именно свадебная, я не знаю, это, наверное, имеет место этому быть, но я все-таки думаю, что мы должны, главное, стремиться к тому, чтобы народную песню петь. Не вот, ну, понятно, что на свадьбах очень громко все, шумно, как бы и музыка громко у нас, но мы должны стремиться к тому, чтобы народная музыка, вот, как сказать, не фоново, но спокойно звучала, чтобы доносить ее, чтобы, ну, свадьба — это место, где вот как бы все танцуют, хайтарма, я не знаю, там общие танцы. Ну, это немножечко уводит музыку. Я думаю, что вот сегодня вот звучит именно народная песня. Я думаю, что мы стремиться должны к тому, чтобы она именно так звучала, с народными инструментами. Ну, свадьбы тоже должны быть. Но это... А что касается вот свадебных песен в вашем репертуаре, есть такие песни? Ну, конечно, свадьбы — это
то место, к сожалению, где мы зарабатываем деньги. К сожалению. Естественно, приглашают принять участие, украсить торжество. Я не отказываюсь, естественно, потому что я считаю, что это тоже нужно. Где, как не на свадьбах, собирается молодежь, среднее поколение, взрослое наше поколение. Естественно, мы должны нести эту музыку. Что, собственно, я тоже делаю. Есть и свадебные аранжировки, но опять-таки я стараюсь, если это народная песня, то ее не портить. Турецкие песни больше внедряю в свой репертуар, так как у нас нет таких, как сказать, шенгавалар, такие танцевальные, у нас больше лирических песен в народе. Поэтому приходится аранжировать турецкие песни. Это наша культура тоже. Турецкая музыка нам очень близка, поэтому мы тюрки, и это нормально, как-то так. А что чаще всего просят исполнить на свадьбах? Шенгавалар, более такие танцевальные, такие, под которые можно выйти, танцевать, и такие медленные лирические песни я тоже пою, конечно, на свадьбах, потому что халклар, стилер, люди просят именно народную музыку, как правило, от меня. И как раз-таки сегодня в нашем лайв-концерте будет исключительно народная музыка.
Афизя Ханым, а какую музыку слушаете вы? К примеру, когда едете в машине? Ну, я как-то настроила радио на днях и нашла волну джаз-волну. Мне очень нравится, во-первых, это более как бы успокаивает. И мне нравится джаз. Ну, естественно, народную музыку я слушаю. У меня есть флешка, на которой закачаны народные песни. Народную музыку тоже слушаю. Народную музыку в чьем исполнении? Я больше старую музыку, старых музыкантов, старых певцов. Вот. Ну, понятно, что у нас есть такие, как Сабрели Джипова. Что-то для себя ищу новое, старое, новое. Как бы слушаю. И вдохновляетесь? И вдохновляюсь, да. Dereler şuma şuma, neler geldi başıma. Dereler şuma şuma, neler geldi başıma. Daha neler gelecektir şu belalı başıma. Daha neler gelecektir şu belalı başıma. Dereler akmak ile ne olur bakmak ile. Dereler akmak ile ne olur bakmak ile. Çirkinler dülper olmazlar, çok altın takmak ile. Çirkinler dülper olmazlar, çok altın takmak ile. Dere yarmaklı dere, akma nafile yere. Dere yarmaklı dere, akma nafile yere. Al da git beni dereye, yarem olduğu yere. Al da git beni dereye, yarem olduğu yere. Daha neler gelecektir şu belalı başıma. Daha neler gelecektir şu belalı başıma. Афизя Ханым, вместо традиционного вопроса «Какие у вас планы на будущее?» хочу спросить, о чем вы мечтаете? Ну, о чем я мечтаю? О чем может мечтать человек? Я лично, как крымская татарка, мечтаю о том, чтобы в Крыму наша культура процветала, двигалась вперед, естественно. Чтобы на родной земле наш народ жил счастливо, двигался вперед, чтобы молодежь подрастала, чтобы была умной, грамотной,
чтобы наш народ во всем мире знали о нашем народе, о нашей культуре в частности, потому что мы, люди культуры, несем культуру. Ну и, конечно, bilmiyorum, что еще можно сказать? Что касается, Добра, благополучия, халқымыз үшін для нашего может, народа. что касается вот лично вас, вашей семьи, ваших детей? Ну, как любая мать, естественно, своим детям хочет добра. Естественно, чтобы дети радовали. Ну, в будущем я, естественно, хочу, чтобы у меня было много внуков, как и любая нормальная мать, чтобы были счастливы дети, не только мои, все наши дети. И чтобы нас было много. Алла берсін.